Игрея мой дух, лелея его пробудит свиданью вновь. О, дай, родная, мне забвенье найти. О, дай найти. Эти житые дома призвана в этой росте, флетриса шассата флер, гарде тужор, саду седер. Эпала, дезера задира, сирмази ферма, ме папира, десета дар, je m'en ai vrai, et dans la nuit, je te voyais. Je m'accusais de blasphème, et je l'ai senti seulement mimi, je l'ai senti une seule d'asile, une seule d'asile, qu'une seule espoir te revoir, ô Carmen, oui, te revoir, Cortina Vesica paraître, que je t'ai un regard sur moi pour t'emparer de tout mon être. Ô ma Carmen, je t'ai si une chose à toi, Carmen, je t'aime. Вечерний звон, звон, как много дум наводит он о юных днях в краю родном, где я любил, где отчий дом. И как я с ним навек простясь, там слушал звон в последний раз. И многих нет теперь в живых, тогда веселых, молодых лежать, и мне в земле сырой, напев унылый надо мной, в долине ветер разнесет другой певец, по ней пройдет вечерний звон, вечерний звон, как
так много дом на воде. Allora mi guido forti va in pianto, armi guido a te d'accanto, a te d'accanto, tra la gioia, tra la gioia e le solitudini. Brillar di sì bell'ora, di sì bell'ora sarà me il mio tormento, armi guida il mio tormento, me più cara, me più cara e palpitar, ma più cara il palpitar. Однозвучно гремит колокол. Слегка и уныло по ровному полю разливается песнь ямщика. Сколько грусти в той песне унылой, сколько грусти в напеве родном, что в груди моей хладной остылой разгорелось сердце огнем. И припомнил я ночи былые и родные поля и леса, и на очи давно уж сухие набежала, как искра, слеза. Одна звучно гремит колокольчик издали, раздаваясь слегка, и умолк мой ямщик, а дорога предо мной далека, далека. Чунто соль паса страма, la più estrema età, in un sogno supremo, sì bella anima già, sì bella anima già, in un sogno supremo, sì bella anima già. D'un placido mondo, d'una landa infinita, a un popolo fecondo,
voglia d'anar la vita sotto una sovia legge va casa arcana mille a mille genti a gregge e casa campi a villa a voglio che questo sogno sia santa poesia e l'ultimo bisogno dell'esistenza mia, dell'esistenza mia. Che questo sogno sia la santa poesia di l'estissella me. Прави карі очі, темні як нічка, ясні як день. Ой, очі, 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 дівочі, де ж ви навчились зводить людей? Вас і немає, а ви, мов, тут світите в душу, як дві зорі. Чи вас улита якась отрута? Чи, може, й справді ви знахарі? Чорні брови, стрічки шовкові, сип тільки вами, я любу вас. Не буду спати ні в день, ні вночі. Не буду думать очі про вас, не буду спати ні в день, ні вночі. Все буду думать очі про на гриме колокольчи и дорога пылится слегка и уныло по ровному полю разливается песнь ямщика сколько чувства в той песне унылой, столько грусти в напеве родном, что в груди моей хладной остылой разгорелось сердце огнем. И припомнил я ночи другие и родные поля и леса, и ночи давно уж сухие набежала, как искра слеза. Одна звучно гремит колокольчик из дали. А добоясь слегка и умолк мой ямщик, а дорога предо мной далека. Далека.
Как?